Здравствуйте, друзья мои. Ну, сегодня хочу еще одним очередным советом поделиться. Ну, пока сын еще здесь, в понедельник его уже не будет. Будет в армии, короче. В понедельник его в армию забирают. Ну, так что роликов с меня уже будет поменьше. Помощник уезжает в армию. Значит, ну, по поводу насморка и гриппа голубей. В общем, ну, предостаточно я средств написал, что лечит этого, да. Ну, добавлю еще несколько средств. Офлокацин тоже этот, ну, увеличить, чтобы снимать. Офлоксацин. В общем, этот, ну, увеличивать. Ну, видно все. Видно все. Так, тоже антибиотики. Потом эритромицин. Тоже. Таблетка обычно делится на несколько частей и пропаивается 5-7 дней минимум. Антибиотик меньше 5 дней не дают голубей, независимо от того. Есть еще другое. Капсула, вот тут написано. Азитромицин. Это тоже вот ребята пробовали, говорят, помогает от насморка. Значит, от кашеля. По-моему, у меня 1, 2 раза, 1, 3, 4, так. Вот есть такой мазь. Тут вот написано, и постарайся вот этот надпись, то, что я снимал, короче, 1-2 раза в день, значит, 3-4 дня надо намазать. Ноздрю и в глотку, вот этой мазью. А если глаза гноятся, то есть тетрациклиновый глазной мазь, 1%. Вот глаза мазать надо вот этим. Значит, вот этой мазью, вот, значит, ну это и человеческий этот препарат, короче. В общем, сейчас я покажу, как это делается. Значит, берем ватную палочку. В общем, сейчас я голуби поймаю. Так, ну или ладно. Чуть-чуть вот этого маза. В общем, на ватную палочку. Значит, и... Это я показываю как бы на своих, мне это как бы не нужно. Вот смотрите, ноздрю надо чуть-чуть намазать с обоих сторон. Видно там? То есть намазывайте ноздрю и глотку. Вот это остальное надо будет глотку намазывать у голубя. Хорошенько. Вот тоже от кашля помогает. То есть бывает как бы лечили, а у некоторых экземпляров все равно вот этот чих остается, кашель. Так, глаза, значит, я сказал, тетрациклиновый мазь. Значит, глазной. Есть тетрациклиновый мазь 3% для наружного применения. Значит, вот она снимается. Вот он такой тюбик. Снял. Потом есть такой препарат, который называется глицерин. Значит, ну, кто смотрел советы мои, там я вот по прикормке показываю, как это, да, шприц. Ну, то есть 2-граммовый шприц, берете, там кончик отрезаете, из него делаете как бы поршень. Значит, здесь капаете 1 каплю глицерина. И сейчас я покажу. Тоже немножко тетрациклинового мази. Вот он, значит, сюда в этот поршень и начинаем мешать вместе с глицерином. То есть, ну как мед с маслом мешаете. Многие же, наверное, пробуют сливочное масло и мед. Перемешивают, получается однородная масса. Потом вот этот поршень поднимаем. И вот то, что вот этот остается, сейчас я еще на другом кого-нибудь покажу. У меня вот этот как-то мелочь чихал на него и покажу. То же самое. Ноздрю с обоих сторон.
Клюв открываете и глотка. Намазали. Ну, дня 3, 4, 5. Этого достаточно. Значит, ну, по поводу лекарств я уже как бы сказал. Думаю, тут уже ничего непонятного нету. Там есть еще у меня в других советах, как лечить насморк, как то, как другое, короче. В общем, ну вот вчерашний вот в Однокласснике там полемика хорошая опять идет. По бою, как голубь должен бить, у кого, что, как, опять вот это, да, ну, кто в Ютубе смотрит этот канал, в Ютубе я ничего не пишу и никому ничего не отвечаю. То есть в самом Ютубе, да, то есть я почитал это сообщение, ну, обычно это, да, лайк ставлю, класс ставлю, ну, что я почитал, что-нибудь скажу об этом. В общем, ну, если уж там глупость написана, я ни лайка, ничего не ставлю там, ну, потому что есть там и некоторые маразмы, там, кто-то, по-моему, один из подписчиков, вот откройте там мои ролики в Ютубе, там везде стоит один дизлайк. Кто это ставит, не знаю, да и бог с ним, короче. В общем, мне как бы по барабану эти лайки, там, дизлайки, там, мне по большому счету никакое значение это не имеет. Там. Я в Ютубе ни денег не зарабатываю, ни то, ни другое. Если бы я хотел бы денег зарабатывать, то я бы плавно с Одноклассника перешел, чтобы у меня все просмотры были там. Ну, я в Одноклассниках как бы с людьми общаюсь, люди мне пишут. Ну, там более 1500 друзей в Одноклассниках. Практически каждый из них, если не звонил по телефону, то переписывался со мной по сообщениям. То есть там, ну, у кого-то какие проблемы были, ну, пытаюсь как бы всем отвечать. Если, ну, где-то что-то не успеваю, все равно потом я возвращаюсь и отвечаю, да, там. Значит, по бою, вот голубей, да, ну, по бойным голубям говорим, короче. Вот как на теляшке есть два цвета. Две полоски, черные полоски и белые полоски. То же самое у бойных голубей. Есть два вида боя. Есть правильный бой, есть неправильный, бракованный бой. Правильный бой — это когда голубь, как ястреб, лапа задирает вниз, башкой вверх, как торцевой голубь. И вертикально пошел вверх, потянул, сыграл, потянул, сыграл, потянул, сыграл. И он даже без круга может так уйти. Этот бой называется подтяжка. То есть вот он потянулся, вот как это, да, там на канатах, вот акробата там зацепился за канат и попер, как обезьяна вверх. Это вот бой вот этого, да, он может малейший круг идти. Но такая птица у нас не выживает. Сколько у меня не было, эта птица выживает до первых, это, да, до зимы. Как только сапсан начинает рвать, там, короче, эта птица просто исчезает, не выживает. То есть, ну, конкретно для меня эта птица, это одноразовая птица. Поэтому я как бы не держу эту птицу. Хотя попадаются с такой игрой, там, все равно, как бы это, да, передается там. То есть даже у одного родителя разные дети, один боксер, другой футболист. То есть, ну, разница в этом месте, это все нормально там. Есть столбовой бой. Это вот как и Симбаева, как Сергей Бубка, я уже в разы это, да, который бегает, набирает рывок, ныряет вниз, короче, то есть шестом прыжок вертикально вверх и перепрыгивает через перекладину. Это называется столбовой бой, то есть нырек вниз, как вот у льноканцев, хлопки пошел, вверх потянул себя и щелчок. В обоих случаях есть игра с, это, да, свечой. То есть, ну, голубь как бы когда закрепляется, очень многие просто крутят на 360 градусов. Что при потяжке, что при столбе. Они и там, в обоих случаях может голубь поднимать. Это вот правильный бой. То есть свечу, сверло, там, стало это, да, там, то есть винтом, как хотите называйте. То есть он на 360 градусов вокруг своей оси поднимается вверх, не падает вниз. Бывает другая игра, это вот то правильная игра. А бывает другая игра, игра по ходу, то есть пошел, это брак. Бывает игра, короче, вот это, да, там, бьет, голубь падает вниз, бьет, падает вниз. Это тоже брак. То есть вот это, да, как бы, есть забивные голуби. Забивной бой не бывает, бывает забивной голубь.
любого хорошо, такой, да, сильно бьющего голубя закройте на месяц и потом выпускайте. Этот голубь будет забиваться. Как определить, голубь хорошо бьет или плохо бьет? Элементарно. Отъехали на несколько километров и выпустили этого голубя. Если этот голубь с чужого места ушел без боя, это просто обычный бойный голубь. А если в чужом месте он также тянет, наяривает, шелшками уходит, короче, как и у себя дома, это сильно бьющий голубь. Это вот как профессиональный боксер. Вот ты размахнулся, он уже точно в стойке стоит. Неважно где он, на ринге или на улице. То же самое и с голубями. То есть определяется как элементарно. Отъехал, выпустил. Если это сильный бьющий голубь, он будет играть в любом месте, в любую погоду, неважно откуда. То есть он с игрой начинает подниматься. То есть, если голубь слабой игрой, то есть многим кажется, если голубь потянул, это сильная игра. Нет, просто определяется элементарно. Отъехал, выпустил. И вы увидите, что ваш голубь в чужом месте не бьет. Он бьет только дома. То есть это не сильно бьющий. Этот голубь не может за бой не уйти. А голубь, который в чужом месте тянет и бьет, этот голубь может спокойно за бой идти, на птенцах садится. То есть он закрывается, выходит из формы. Ему надо опять отъехать, выпустить, он опять спокойно уходит вверх. То есть он ушел за бой, но это не забивной голубь. А есть другие, которые бьют в любом месте и в чужом месте это, да, только он бах-бах-бах и упал. Он не летит. Это вот как раз есть забивной голубь. Это не бой, это да, голубь, больной голубь, короче, бракованный голубь, короче. Многие его считают чудом, но это не чудо, это, конкретно для меня она ничего не стоит. Да, то же самое по цвету, по этой там, да, какие цвета могут быть. В каждом регионе, допустим, в Армении, во Франции, в России, в Германии, природа дает цвета, насыщенность этих цветов. Все-таки это природное существо. И вот я по сей день не могу понять, да, вот называется этого голуби, того голуби, 5-го голуби, 10-го голуби. Ребят, вы что, их родили, этих голубей? У вас что, жены начали плодиться голубями? Вы купили этих голубей, начали заниматься этими голубями. Называйте хотя бы ради приличия линии. Вот мне ребята многие там, дядь Гагик там или Гагик, а почему ты не называешь гагиковские голуби? Я говорю, друзья мои, я еще голубей не рожаю. Я этих голубей покупал, я их не создавал, я не создатель. Если я возьму сейчас этого голубя, перепарую с кем-то, это я не создал. Создал его Бог. То есть находится, есть армянские голуби, есть бакинские голуби, есть там турецкие голуби, называют по-разному. Когда глубоко копаете, потом получается, что эти голуби вообще никакой. Вот так ли все считают турецким голубем? Но так ли Турция никакое отношение не имеет. Единственное, что эта территория находится, это Восточная Армения, которая была завоевана турками. И эта территория находится в составе я сейчас живу в России, я россиянин, но я все равно остаюсь армянином. То есть, я россиянин, я соблюдаю российские законы, живу на российской территории, да, сыновья у меня служили в российской армии, я там в советской армии служил. Я россиянин, но я армянин. Этого переделать не надо. То есть любить Россию может и армянин, и грузин, и другой не хуже, чем самого русского. Это зависит, как ты относишься к тому месту, как ты воспитан и какой ты человек. То есть это не зависит от нации. Если у меня дом находится в Волгограде, завтра с Волгограда будет ЧП, кто-нибудь нападет на Волгоград, то есть на мою семью, хоть я и армянин, да я любого разорву. Будь это немец, будь это англичанин, будь это кто бы ни было. То есть это совершенно другие породы. И очень многие ребята ради бизнеса, ради того, другого, называют породы по своей имени. Друзья мои, это неправильно. Вы можете называть линию. То есть, допустим, армянские голуби, гагиковская линия, да, или армянские голуби в Волгограде, армянские голуби в Краснодаре, бакинские голуби в Москве, бакинские голуби у Эльдара Бабаева. Но ни в коем случае нельзя называть первоначальный материал.
То есть вот даже вот это, да, Гейдар Бабаев там, первоначальный материал, он что взял? Ну, он взял 12-перых бакинских голубей. То есть какого перепуга это стала его линия, стала его порода. Он же не создавал эту породу. Вот эти нюансы не надо путать, короче. То есть, ну это неправильно. Это опять мое мнение, да, там каждый. Ну, во всем этом просто имеет значение линия. Это, да, бизнес. То есть не голубь, а бизнес. То есть люди в этих голубях видят деньги, видят бизнес, видят прибыль. И поэтому там душу дьявола продадут за все, да. То есть по голубям там они могут давать разных. Вот сейчас просто покажу. То есть в природе у них присутствуют все цвета. Вот два птенца от одного же родителя. Видите? Совершенно разные. Тоже вот. Один белый, другой чернохвостый. Тоже от этих же родителей. Хотя родители обе чернохвостые. Одна шейка, другая этот. Просто тоже. Мать желтая щечка, отец красноголовый. Вот. Один вышел с красным, второй вышел с желтым. То есть передается гена по-любому там. То есть, ну, везде вот разное получается там. Я уже показывал. Но они берут все равно свои гены, природные гены. Вот я вчера как раз там у Вагагна там посмотрел певчие эти, да, голуби. Но слава богу, хоть его не делали ни турецким, ни французским, это, да, осталась чисто гагармянская птица. В общем, предки вот этой птицы, это есть такая птица, татрак в Армении. Вот от него и как бы выведена эта птица там, то есть древнейшие, как вот у наших голубей сизари. Ну, как вы знаете, что в природе есть не только дикие скальные голуби, есть другие дикие голуби, есть витютня тоже там. То есть у диких голубей тоже много разновидностей есть в самой природе. В разных регионах по-разному. То есть вот там по цвету как раз видно, да, там белокрылые, арбашиту. Ну, люди, которые как бы ценят этот лед, бой, там, мозги в первую очередь, да, они не обращают внимания на цвет голубей. Какой он там, отрезной, не отрезной там. Но не есть отрезные, ну, для меня, я говорю, по барабану, какого она цвета. Потому что голубей поднимаешь, ну и буквально 5 минут ты их не видишь. Как определить, какого она цвета, даже черный или белый, это ты. Ну, кому нравится, что пока по земле ходит, ну да, ему понятно, что ему нравится красивый голубь, да, там, павлина с пышными хвостами, там, без помарок, без того, крыло такое должно быть, это такое должно быть. У нас у каждого свои требования к голубям. Для меня вот в первую очередь мозги, в вторую очередь голубь должен подниматься в точку, уходить, покрываться, время показывать. В третью очередь голубь должен правильно бить. То есть, когда есть мозги, голубь, он с опаской летит. Я в моих роликах показывал, видели там, поднимаю, ни один не ушел вверх, потому что опасность там. Было и в жару, отпуская 2-3 минуты, они 35 жару покрылись. Это те же самые голуби, просто у них мозги работают. Зависит от атмосферного давления там. Вот вчера, вот сколько, часа 2 я снимал так и посадку я не мог снимать, да, там. Там кто-то ставит на моей страничке ролики, там, это, да, ну, бакинская птица с подтяжкой боя, там, в общем. Я объясняю, ну, это подтяжка, это бой, это две разные. Он опять говорит, у плохого танцора что-то мешает. Да мне как раз-то ничего не мешает, короче. Я часами могу снимать этих голубей. Вот попробуй ты эту птицу несколько дней подряд по 5 минут подними. Посмотрю, у тебя она получится или нет. Не будет ветра, эта птица не полетит. Ну что, Ален, поставь на паузу, дальше выйду, я голубей поснимаю. Так, друзья мои, ну двое сидят здесь как бы, остальные наверху. Я их даже не найду. Ну, штук 20, может, больше там наверху. В общем, сейчас просто на паузе буду держать. В общем, это вот как раз с этим, да, наподобие забивного боя. Вот я сейчас их... Поэтому они быстро сели. То есть вот этот висячий, ну, они на круг как бы идут. В общем, сейчас. Поэтому самое, хотя и в леньке там, ну, видите, ни хвоста, ничего нету. В общем, ну, не люблю я эту, вот такой бой я не люблю. В общем, не нравится она мне. В общем.
Ну вот так я хоть с утра до ночи могу снимать. Ну что, минута две там, ну что, потянул и стоит. И что дальше там? Могу отойти там, кого-то попросить, что снимать. То есть все это есть. Но эта птица, она с кругом. Это не, они просто сейчас в линьке. Сейчас просто дождусь до остальных. Дождусь до остальных и буду посадку. Ну, отойду метров на 300, на 400, попробую сбоку как бы снимать. Что получится, не знаю. В общем, ну, это последний раз, что я кому-то что-то пытаюсь объяснять. Потому что, как говорил Папанов, если, говорит, в голове мяса нету, то это не поможет, да, там. То есть, это бессмысленно их что-то объяснять. Друзья мои, сейчас пару секунд просто включу-выключу камеру. Ну вот, двое пока сидят. Пока нету. Ну, чтобы камера не зависла. Так. Друзья мои, вон голуби появляются. Сейчас я камеру приближу. Не знаю, берет он их или нет. Ну, они должны быть видны. Не знаю. Ну, сейчас опять на паузу поставлю. Будем ждать. Друзья мои, это вот насколько я отошел от дома. Не знаю, зацеплю я или нет. Вот она, видите? Где мой дом? То есть за 2 улицы. Как бы 2 квартала улицы. Вот настолько я отошел. То есть, что получится снимать, не знаю, но попробуем. Сейчас. То есть, ну, это метров, ну, 400, наверное, я дальше. И вон голуби. Но они опять приспустились, опять вверх ушли. Сейчас я попробую снимать их. Ну, я на них направляю, может не взять, да? И вот чудо ребята говорят, вот как мне их снимать? Уже несколько часов они наверху, приспустились, сейчас опять могут уйти, понимаешь? Но это не ваши куры, которые больше 5 минут не летают, блин. И грудь себя рвете, какая у вас замечательная птица. Попробуйте хотя 5-10 минут снимать эту птицу. И в любую погоду. И я потом скажу, молодцы. Ну вот один как бы приспускается, не знаю я его. А и второй приспускается. В общем, ну, сейчас. Но опять это будет вдалеке, там почти ни хрена не будет видно. Я говорю, его надо видеть своими глазами. Я уже устал объяснять людям, которые вот показывают, что это белый, он все равно толкает, что это черный. Ну, сейчас дождемся до посадки. Посмотрю. Ну здесь я дом точно не сниму. Надо бы как-то в другом месте пристроиться. Сейчас я пройдусь, посмотрю, где еще могу стать. Так, ну сейчас перешел в другое место, друзья мои, но все равно круг большой. Резко голуби попадали. Вот толпа. Хотя наверху высоко есть, но их не возьмет камера однозначно. Сейчас я на них направляю. Не, камера не возьмет. И наверху как раз копчик был. В общем, эти вот приспустились. Ну, сейчас на паузу поставлю, буду ждать посадки. Сколько придется, час, два, три, бог его знает. В общем, ну, попробую что-нибудь снимать. А это вот голубка без крыла. Вот она спускается. Те еще наверху. Вот настолько я от дома отошел. Это я через улицу все равно нахожусь. Вот она. Это приближенный вариант. Это вот. То есть, если я буду, как обычно, снимать, ни хрена не будет видно даже моя крестовина. Чтобы стоило, наверное, остальным ребятам тоже, когда ролики снимают, просто показать, на какой высоте эта птица реально летит. 5 метров, 10 метров или 500. Тоже это огромное значение имеет. Ну, сейчас на паузу поставлю. Даже без крыла летит, не падает. Ну, чуть отросло крыло, конечно, у них уже сколько дней-то прошло. Вот это пошло на посадку. Это который без крыла. Видите, как садится.
Все вот приспустились. Ну, сейчас на паузу поставлю, пусть еще спускается. Да, соседи спрашивают, не с ума сошел, я стою на улице, что я делаю? Вот она, видите? Вов, а ты слышал, что Сергин-то помер? Да я слышу. Слышал? Ну ладно. Вот добился, видишь? Нечего Видите? пить. Вырываются, тянут. Ладно. Вот. Я не знаю, я снимаю или нет, плохо видно. Вот, это называется выход в стол. Нырнул, потянул. Вот он. Ну, сбоку она по-другому будет выглядеть совершенно, не так, как вот. Вот, видите? Это приближенный вариант камеры. Вот он. Нету. Вот любой голубь из них стоит, тянет и бьет, стоит, тянет и бьет. Если был бы у меня 1, 2, 3 штуки, я бы знал, кого поднимать. Понимаешь? Но у меня в голубятне нету ни бьющих. Я фанат боя, лета, мозгов. Других я не держу. Знаешь? Я не говорю, у меня самая лучшая птица там. Я никогда этого не говорил. Но мне птица та, которая меня нравится. То есть я держу именно то, что я люблю. И поэтому я всем всегда советую, ребят, держите то, что вам нравится. Нравится декорацию, держите декорацию. Нравится там подтяжка, держите подтяжку. Нравится лодку, держите лодку. Да кому что нравится там? Мне нравится выход в стол. Вон там сверху еще садятся. Спускаются. Вон там тянет, вон тянет. Еще выше голуби. Но их не возьмет. Вот тут провода еще могут мешать там. Что-то камера настроит, да. Вот там один тоже сел. Но у меня рука автоматически вместе с голубями поднимается. Это надо видеть своими глазами. То есть камера не показывает столбовой голубя. Подтяжку, да, он на месте подтянул, пошел, ты на него направляешь, и там видно, что голубь уходит там. Знаешь, но этот голубь быстрый, это голубь на кругу. Там очень многие ребята тоже спрашивают там, в общем, да, почему вы раньше не говорили армянская птица, сейчас вот говорят этот. Ну, вообще-то это, да, раньше говорили бакинская птица, сейчас говорят армянская птица там. В общем, ну, в основном все время говорили-то не сами азербайджанцы, знаешь, про бакинскую птицу. Все время говорили бакинские армяне, что это бакинская птица, это бакинская птица. В общем, то есть они себя все время грудь. Азербайджанцы, они к этому равнодушно относятся там. В общем, в основном себя рвут и бакинские армяне, там, евреи, которые жили, да, там, ну, сами понимаете, почему. Ну, хочется там. Знаешь. Ну, сейчас пошли, люди начали там уже это, да, там разбираться птицы. Ну, никак же не назовешь там так бакинскую птицу или линаканских бакинской птицы там. В общем, ну и эту птицу, которая на кругу, вот мне все спрашивают, чем отличается от бакинских бойных. Да вот смотрите, чем отличается. Эта птица летит, знаешь, он на кругу. Остановился, потянул, ушел. Остановился, потянул, ушел. Там. То есть вот это совершенно другая птица. В общем, по корпусу она совершенно разная. По цвету то же самое. Вон там вчера я этого Вагна там класс поставил, вот этот пропевший. Вот смотрите, какие цвета должны быть армянские птицы.
В общем, там очень много есть вот похоже на это, да, то есть, ну, не то, что похоже, а именно вот по цвету, как армянская птица. Эта птица должна быть некрасивой. Эта птица должна быть умной и сильной. В общем, то есть красота здесь ни при чем. Но опять приподнялись, вроде приспустились, опять уходит вверх. Сейчас опять на паузу поставлю. Вот пару сели и остальные опять уходят. Ну, сейчас опять улезли. В общем, через сколько приспустится? Да хрен его знает их. Через сколько они приспустятся. Вон, видите, реально куда ушли. Сейчас на паузу поставлю, дальше подожду. Да. Вот сейчас соседка рассказывает, говорит, у тебя, говорит, один припоздняется постоянно, говорит, темно, темно, говорит, а один летает и летает, летает и летает. Это самое. Я что хотела спросить. Углубили вы яму. Лучше стала вода уходить? Да не лучше. А знаете почему? Грунтовка поднялась, вода. Да, может быть. Потому Ага. что у меня у сына у него глубоко. Ну, я сейчас с соседкой пообщаюсь, там, потом продолжу, все равно высоко. Так вот. А я лишь думаю, кто свет стал включать. Я еще... А это, оказывается, Да я быстро. прожектор же всегда включаю, чтобы они в ночь Ну, раньше садились вроде не там. включали, вот в этом году я заметила. Не, раньше у меня один был, сейчас два. А, Раньше прямо над как голубятней. раз Ну, мы сейчас на опять кухню, я не покрылись пойму, что-то они. У меня кухня стала освещаться. Да. Сюда. Это вот под крышей, которую поставил, Да, он оттуда высоко. прожектор дает. Да. А тот у меня возле голубятни прямо вниз освещает. Ну, с паузы сниму, чтобы опять там. Ну, ушли, покрылись. Нету. Не знаю, снимает он или не снимает, видите. Вот. Ну, вот этими отличается армянская птица буйная от остальных. И поэтому она им не нравится. А, вот зацепил, по-моему. Вот это. Это вот приближенный вариант. Это вот все, нет. То есть вот такая песенка. Так, ну на паузу дождемся. Уж полчаса уже снимаю. Вот сейчас один приспустился. Попробую я его снимать. Ну, те высоко, у тех еще нет. И как раз с соседкой разговариваем. Сколько раньше людей голубей держали и птичек. Ну, я как бы тут давно живу. Я за несколько улиц всех тут знаю и меня знают. Поэтому все тут соседи. Ну, там еще высоко. Не знаю, снимает, нет. Ну, дождусь спуститься. Я еще с соседкой поговорю. Так, друзья мои, ну вот вроде один пошел на посадку, только что крылья закрыл сверху вниз. Сейчас посмотрим, на него направлю. И попробуем снимать бой, как он бьет. Тем более, как раз один должно нормально получиться. А вот он встал, потянул. Не знаю, я снимаю, не снимаю, далековато получается. Соседка тоже, я говорю, такое ощущение, как будто весь год у меня в заперти сидят. Каждый божий день летаю, жду, пока приспустится. Уже сколько часов наверху они приспустились, а опять ушли. В общем, замучаешься ждать их. Ну, по-моему, на него, да, на него направляю. Сейчас подлетит к дому и начнет останавливаться, тянуть. А, походу, опять хочет вверх уйти. Да нет, вроде задикарил. Должен спуститься. Ну, те вот они. Не знаю, я, да, зацепил их. Ну, выше, которые есть, я их не зацеплю. Ну, сейчас на этого направлю. И вот то, что ребята там рассказывают, 10 часов голубь бьет и летит. Понимаете, ребята, не может голубь, которым много бьет, сильно бьет, долго летать. Это я говорю, как хоккеисты и футболисты.
Сильный бьющий голубь это как хоккеист. У него столько дыхания нету, выдержки нету. Хотя он физически намного крепче, чем любой футболист. Любой хоккеист, он в разы крепче, чем... Смотрите, какие мужики хоккеисты и какие там эти, да? Поэтому вот эта птица, она подлиннее, помощнее, поздоровее, повыше. Да. То есть корпус у них натянутый. Но это опять вверх уходит, урод. Да. Ладно, сейчас на паузу поставлю опять, наверное. Так, вот и лебеди пошли. Вот они. Видите? Тоже красивейшая птица. У нас же, кто не знает, в Волгограде заповедная зона Волго-Ахтубинская пойма. Вот они, коробчик пошел, по-моему, рядом. Но не будет он ничего делать. Этот, по-моему, сейчас приспустился. Ну, может и сядет, может нет. Вон, утки пошли. По-моему, снимай их. Ну, быстро утки идут. Ну, живности полно тут. И сапсаны есть. И тетерятники есть. В общем, 31 вид только соколиных в Волгограде живет. В общем, и остокрылые, орлы есть. Все есть. Но если голубь умный, он уходит от них. То есть, а увидел опасность, тут же крылья закрывается. Вот он потянул. Видите? Рывок, один раз щелчок. Рывок, один раз щелчок. Не бьет столбовой голубь по 10 раз. Это подтяжка. Столбовой голубь. 1, 2, 3. Все. Дальше пошел. Либо опять выход в стол. Либо на круг. Вот. Ну опять, видите, не спускается. На паузу поставлю, ладно. Уже под 40 минут снимаю. Да. Это вот как раз и мой старичок и есть. Это вот приближенный вариант. Где он? Видите? На него направлю. На какой большой круг идет? По-моему, исчез он. Да, он аж куда ушел, наверное, километр от... Ну, сейчас не возьмет, сейчас приблизится к дому, нужно снимать, на паузу поставить. Да, вот он, уже к дому прилетел. Я их выпускал сегодня рано утром, 8 утра не было. Знаете? Сейчас время уже... Сколько время-то? 10 минут второго. Вот еще один резко падает. Это черная головка, по-моему. С разрезанным пером. Я его снимаю или нет, не знаю. А, вот она, да. Зацепил. Того я уже потерял, куда он ушел. А, вот тот тоже там. Вот он. Летают отдельности. 2 голубя внизу. О, еще один там. Ну, сейчас посмотрим, кто из них рано сядет. Ну, хвост видно разрезной. Ну, я как бы вижу. Ну, вдвоем, может, быстрее сядут. Вот, потянул.
Ну, сейчас при спуске уже будет долбить. Как с подтяжкой уже игра. Потому что лапу будет задирать и падать вниз. То есть спускаться вертикально вниз. Ну, вроде должна быть нормальная съемка сейчас. Расстояние неплохое от дома. Но все равно идут друг от друга отдельно в разные стороны. Это другая птица, друзья мои. Пора уже понимать этого. Да. Не просто себя грудь бить. Да. Как говорится, все узнается, познается сравнение. То, что вы видели свое, это не говорит о том, что вы все видели. И не говорит о том, что никто таких не видел. Я говорю, мне вся вот эта птица с подтяжкой, мне она не нравится. Но я не говорю, что это брак. Просто у меня она не выживает. Я жесткий гоняльщик. Я гоняю круглый год. И зима, и лето, и в туман, и мороз там, и в ураган там. У меня в моих роликах, там их уже больше 200 штук, наверное, есть этих роликов. Зайдите, посмотрите, что и как я все это делаю. Поэтому та птица у меня не выдерживает. А я без птицы не собираюсь оставаться. И при том это как бы моя родная птица. Вот там вчера я ролик посмотрел, Ваган, вот там эти, ну, колокольчики называются там, типа как верблюд из камней собрано там. Мост природный между гор. Это вот мой родной город. Ностальгия сразу. Там очень много он пока. Ну, там в основном ролики Ереван снято. Эти достопримечательности. И вот именно вот мой город там. Чисто случайно наткнулся на это. Ну, сейчас они опять могут вверху лизнуть. Ну, сейчас поставлю на паузу, пусть приспустится. Ну, по-моему, да, сейчас надо будет кусками уже 42 минуты. Я уже много не могу снимать. Тех я все равно не дождусь. Ты не пугай в следующий раз, блядь, думаю, что тут за папарацци. Да ты чё, напугался, Витек? Ну, хоть эту дурочку сниму. Пошла на посадку. Ну, тут опять влез. Сейчас на паузу поставлю соседям паузу. Вот он пошел на посадку и рвет вверх сейчас. Это вот этому голубю 18 лет. Не налетался. Летит круглый год. Видите, с какое расстояние вертикально спускается. Вот еще здесь. Ну, сейчас. Да я, наверное, сделаю по-другому. Все равно одним роликом у меня не получится. Сейчас 3 минуты осталось. За 3 минуты они 100% не сядут. То есть, как бы я там секундами не снимал их. Я, наверное, после этого выложу продолжение этого ролика. Пусть лучше одним разом народ убедится, что такое птица. Ну, чтобы больше себя грудь не били. Поставлю на паузу, подожду, пусть приспустится. Это вот приближенный вариант. Вот он. Опять улезает. Сейчас на паузу поставлю. Ну что, друзья мои, приспустились. Сейчас. Посмотрим. Сядут или опять вверху идут. Хотя вот прошло сколько? Ну, полчаса уж точно прошло после этого. То было в начале
начало второго, по-моему, да, сейчас вот сколько, уже без 22. Ну да, полчаса точно. И это не факт, что сейчас они опять вверх не уйдут. Если, конечно, получится одним роликом снимать, ну 45 минут не получится. Нет, буду снимать. Будет продолжение, хрен с ним. Хотя замерз там, окоченел, вон, тоже сбоку. Снимаю, по-моему, да, его. Щелчки аж отсюда слышно. Я на несколько сотен метров, ну 200 точно от дома нахожусь. Не знаю, камера передается, но я слышу щелчки. Это по молодым этого года. По-моему, сын Челя моего. Чистый белый. И обратите внимание, ни один голубь никуда не падает. Исключительно на мои крестовины. Вот он. Садится. Теперь этих поснимаем.